Голливудский матадор. Угадай, кто? Вуди Вудпекер. Сегодня бой быков. Сегодня сам Вуди ужасный. Вуди Дятел — гроза всех быков. Через эти двери проходят самые прекрасные быки в мире. Первый этаж арена, пикадоры, тореадоры, матадоры, трубадуры, просто дуры и шуры-муры. Посторонитесь, пожалуйста, дайте ему пройти. Леди и джентльмены, главное событие сегодняшнего дня. С этой стороны Вуди Дятел. Вес 5 фунтов, 2 фунта лишних. С той стороны ужасный бычище Окснард. Вес 11 сотен фунтов. 11 фунтов не достает. Неплохой бычок. Я прав? Я прав. Начали. Ты прихлопнул его? Молодец! Пригляди за ним, я схожу за топором. Лопатка, плечо, филей, вырезка, грудинка, шея. Пауза для аплодисментов. Первая помощь.
Пошел. Сэндвичи свежей бычатины! С пылу с жару, четвертак пара! Налетай, расхватывай! Конец.